Здрасте, граждане! Я вот еду к своей сестре сегодня, Старый Новый год. Просто так посидим спокойненько. Может, огонек вместе посмотрим. Значит, извиняюсь. Кстати, по поводу кашля, сейчас скажу кое-что. Слушала сейчас Макгрегора, вот этого Даглас Макгрегора, который я все время слушаю. Вот что он сказал свеженько. Он говорит, там в украинской армии страшная эпидемия туберкулеза. У них они там из-за того, что их оставили без обмундирования в холодных вот этих вот пещерах там так далее, и так далее. Он говорит, страшная эпидемия туберкулеза. И потому что их там передвигают с места на место, у них получается страшная эпидемия сейчас в армии вот именно этого туберкулеза, а ухаживать за туберкулезными больными некому, потому что все медицинские вообще мощности задействованы, это раз, и весь персонал на то, чтобы как бы справляться хоть как-то с ранеными. Вот такая вот ужасная ситуация, кстати. И вот, значит, заявление министра иностранных дел или кого-то, который такой лысый у них, Украина, я имею в виду, что вот они якобы заявили, это я вам говорю, что обсуждается на платформах, где вот англичане, американцы ведут свои, значит, дебаты и так далее. Значит, он заявил в первый раз, как заметили там многие, что, мол, украинцы погибают за НАТО, имеется в виду, и как-то так сказано было уже по-другому. Они говорят, что, мол, вам не надо, блин, своих людей губить. Мы губим себя ради вас. Вот так вот, в таком вот уже ключе, уже как бы в упреке в таком сильном. Но понимаете, какая вещь? Вот сейчас у Байдена большие проблемы. У Байдена сейчас проблема из-за того, что его документы секретные, помните, когда шмонали дом этого Трампа, когда нашли там секретные якобы документы, которые не должны были там находиться, и начали уже там в прокуратуре занимается и уже поговаривали, ну вот в общем информационном пространстве, что Трамп может и не избежать какого-нибудь тюремного заключения. Понимаете, за вот эти дела. Причем там Трамп сказал, там документы, которые в принципе уже не должны иметь грифа совершенно секретно, просто не успели, как бы администрация не успела снять их с реестра документов совершенно секретно, но они не должны были быть уже под этим грифом. Знаете, там какое-то время проходит, и они устаревают. Ну вот, но они его не слушали. Давай там открывать криминальные всякие дела против Трампа и так далее. И вот, например, эта ситуация с Байденом, где у него там... Интересно, да, сказали. А что это, говорит, в гараже у тебя нашли? Вот сейчас уже в гараже. Сначала нашли там в университете в одном, где существует, ну, типа такой центр Байдена, там, понимаете, там нашли документы центра секретные, как они там оказались. Ему, кстати, не исключено, что могли и подбросить. Потому что сейчас, говорят, демократическая партия его хочет слить. Ну ладно, забегая вперед. Так вот, они сначала там нашли эти документы, потом они нашли документы вплоть до гаража его дома. И его спросили, а что это там у тебя документы в гараже? Он говорит, ну гараж же закрыт. В чем проблема? Ну не, на самом деле, если так уж честно говоря, я думаю, что секретные документы, наверное, еще и в большей сохранности где-нибудь там в гараже у Байдена, потому что кто посмеет там на территории его ранчо или где он там живет, они все там на всяких ранчо живут, туда, понимаешь ли, залезть для начала. А в Белом доме и так далее, там всякие кроты могут быть местные свои. Ну и вот, и отсюда вытекает следующий тезис, исходящий вот от этих вот западников, что, мол,
Демократическая партия хочет слить Байдена, потому что они понимают, что они с ним, как с кандидатом, не выиграют никакие выборы в следующем году. Понимаете? А времени остается мало. Сейчас уже 23-й год. И вообще, кстати, вот говоря о смене власти и так далее, вот эти вот люди, которые кричат, вот там не сменяется власть и так далее, так далее. Вы знаете, вот представьте себе, что у вас, ну, лужа, например, да, и если вы все время вот ее вот так вот, воду в этой луже теребите, да, у вас поднимается снизу песок, грязь и всякая фигня, и делается эту лужу страшно грязной. Вот. И для того, чтобы надо какое-то время, чтобы она успокоилась, чтобы водичка, как говорится, чтобы вся грязь осела, и вода становится уже более-менее такой, как говорится, чистой, и видно тогда сразу, что происходит, да, что. Так вот, каждый раз, когда у вас выборы, у вас только начинает эта грязь оседать, чтобы общую картину понять, что происходит. И бац, опять начинают эту вот воду теребить. И происходит, короче говоря, такая ситуация, что люди живут в постоянном вот этом выборном процессе. Тем более он еще сделан так, не так, что, знаете, выбрали кого-то на 4 года, и все. Вот выбрали, прошла вот его там это назначение, как у нас там называют, inauguration, или как она, ну, короче. По-английски-то это слово никогда не пользуюсь. Оно ненормально, оно не натурально для человека русского. Посвящение в Прометее. Посвящение, в принципе, это, да? Значит, это... И все, и все замолчали, и давай, значит, продуктивно работать. Так нет же. Как только выбирают одного президента, сначала они первые полгода разбираются на тему, как это так получилось, что этот человек стал президентом. И разбираются в том, чья у кого какая была позиция, вина и так далее, друг на друга, кто там собачится за прошлые выборы, которые только что состоялись. А потом, когда проходит вот этот период, начинает сразу включаться вот этот выборы вот этих вот местных советов и все такое. Вот у нас в Англии, например, сначала такие выборы, потом другие выборы. И человек, в принципе, не может создать, это какой-то, знаете, постоянно, ну вот я лично по себе сужу. И человек не может, в принципе, он в каком-то потоке идет, и потому люди верят, что им говорят. Потому что они уже устали разбираться сами. Им сказали, да вот так вот. Ну нормально. Чего мозгами-то скрипеть? Вот и все. Это все на это рассчитано. Все эти. Это спектакль. Спектакль. Я вот хотела, кстати, рассказать про эту женщину, которая мне тут посоветовал мой один знакомый. Послушай ее, она там реально с инопланетянами общается. Я думаю, ну ладно, послушай, мало ли чего. Зовут-то? Ну, я сейчас вступление схожу, потому что я уже на ее тему записала ролик. И записала этот ролик до того, как мне там один человек сбросил информацию по поводу ее жизни, вообще кто она такая и так далее. На самом деле, я вот сейчас перестану говорить на эту тему. Ну и вот, значит, и получается, что выборные эти процессы, они только теребят все, понимаете. Ну, в принципе, я так особо не хотела много на эту тему говорить. Вот что услышала от этого Макгрегора, который, в принципе, освещает, я могу сказать, что логично, всю картинку. Он совершенно не про... Он ужасно антикоммунист, он страшный противник был Советского Союза и все такое, и все он говорит, вы понимаете, что Россия это не Советский Союз, и этим людям надо перестать видеть в России Советский Союз. Это, говорит, светское государство с сильным, значит, влиянием церкви,
и, как это он говорит, ну, вот таких вот традиционных ценностей, который просто хочет выжить в этом мире. Вот так вот он говорит по поводу России. И он говорит, что надо перестать, она говорит, современная Россия больше похожа на царскую Россию. Это, говорит, капиталистическое государство, которое интегрировано в мировую торговлю, ну и так далее, и так далее. Ну ладно, это я просто хотела про туберкулез быстро сказать, вот какую информацию ходит, ну и вообще. Все, всем привет!